Приветствую всех посетителей сайта «Самостоятельная настройка Windows». В этом видео я расскажу вам о том, как объединить тот или иной раздел жесткого диска с другим. Для этого воспользуемся программой Acronix Disk Director. Откроем программу. Запускается программа Acronix Disk Director. Так, вот окно программы. И здесь, вот в этом окне у нас отражены разделы нашего жесткого диска. Вот здесь локальные тома отражены. А вот это флешка, внешние какие-то накопители. Итак, для того, чтобы нам объединить тот или иной том с другим, мы кликаем. Допустим, мне нужно объединить локальный том D с локальным томом E. Я кликаю по локальном томе D и выбираю раздел «Объединить том». Открывается окно выбора. Здесь я ставлю, допустим, мне нужно том D с томом E. Здесь я ставлю галочку на томе D. Выбираю, с каким томом будет у меня объединен том D. Выбираю том E. Вот. Здесь нам предлагают указать, какой том будет считаться основным. Мы выбираем, либо это будет том D, либо это будет том E. Ну, пусть это будет том D. Нажимаем кнопочку ОК. Далее вот здесь вот подсвечивается окно применения ожидающей операции. Кликаем по нему. И вот здесь вот нас предупреждает, что операция требует перезагрузки. Нажимаем кнопку «Продолжить». При нажатии кнопочки ОК компьютер будет перезагружен, и во время перезагрузки произойдет объединение двух томов, тома D и тома E. Я этого делать не буду, потому что мне объединять не нужно. Нажимаем «Отмену». И вот так можно объединить. После объединения, вот у нас подсвечивается, после объединения локального дома тома D с томом E, том D будет основным, и у него емкость будет 368 гигабайт. Свободного места 234. Ну и здесь остается незанятое пространство 2 мегабайта. Перед тем, как объединять тот или иной том с другим, я настоятельно вам рекомендую сделать резервные копии разделов. Для этого можно воспользоваться программой Acronix True Image. Вот приветственное окно программы True Image. Здесь переходим к главному окну программы. И здесь мы можем выбрать резервное копирование дисков и разделов, либо резервное копирование файлов, резервное копирование электронной почты, непрерывная защита. Давайте перейдем в резервное копирование дисков и разделов. И, допустим, если мы объединяем том C, ну вообще-то том C с томом D или какой-то другой том, вот системный, я выберу для того, чтобы создать резервную копию. Ставим здесь галочку, выбираем место назначения, где будет храниться резервная копия. Здесь у меня свечивается диск E. Но для хранения резервных копий, особенно системных или каких-то важных документов, папок и файлов, я вам рекомендую использовать съемные носители. Вот это внешний жесткий диск, либо это DVD диск. Все-таки понадежнее. Вы, значит, мы выбрали диск C, системный диск. Выбрали место хранения резервной копии. Затем нажимаем кнопку «Архивировать». И пошел процесс. Вот, операция архивирования началась. После создания резервной копии, если не дай бог что-то случится с системой или там, с жестким диском, то восстановить жесткий диск или системный диск при наличии резервной копии не составит труда. И на этом все.
Спасибо за внимание. До новых встреч.